Привет, ребята! Сегодня мы с вами нарисуем цветочки в вазе. А помогут нам в этом замечательные гуашевые краски от фирмы Росса. Также нам понадобится обычная зубная щетка. Берем кисточку пошире и выкладываем на палитру белый цвет. Добавляем в краску немножко воды. Промываем кисть. Набираем на кисточку немножко синей краски и перемешиваем с белой. Кисточку промываем. И откладываем. Берем зубную щетку. Набираем краску на щетку. И прокрашиваем верхнюю часть листа. Промываем щетку. И откладываем. Снова берем широкую кисточку. И выкладываем белую краску. Промываем кисть. И добавляем немножко красного. Хорошенечко перемешиваем. Добавлю красного побольше, чтобы мой цвет стал потемнее. Набираю еще немножко водички, добавляю в краску. Тщательно промываю кисть. Беру щетку. Набираю краску. И прокрашиваю нижнюю часть листочка. Откладываю щетку и даю нашему рисунку немножко подсохнуть. Наш рисунок подсох. Выкладываем на палитру красный цвет. Этим цветом намечаем вазу. Темным красным прокрашиваем вазу в серединке.
Кисточку промываем. Выкладываем на палитру голубой цвет. Этим цветом мы будем рисовать цветочки. Намечаем первые лепесточки у цветочка. Рисуем в каждом цветочке по 5 лепесточков. Одно движение, один мазочек. Промываю кисточку, беру кисть потоньше, набираю голубенький и добавляю цветочки поменьше. Промываем кисточку и даем нашему рисунку немножко подсохнуть. Выкладываем на палитру белый цвет. И добавляем немножко голубого. Хорошенечко перемешиваем краску. И добавляем лепесточки. Для маленьких цветочков можно взять кисточку поменьше. Промываем кисть. Берем самую тонкую кисточку. Набираем яркий зеленый цвет. И рисуем стебелечки. Добавляем листочки. Для листочков можно взять кисточку пошире. Выкладываем на палитру яркий зеленый. И добавляем немножко зеленого потемнее.
Этим цветом рисуем еще листики. Берем зеленый потемнее, открываем баночку, набираем и добавляем самые-самые темные листики где-то в серединке букета и парочку по краям. Кисть промываем. Добавляем больше белого в наш голубой. И добавляем в нескольких цветочках еще лепесточки. Кисточку промываем. Открываем баночку с желтой краской и рисуем серединки нашим цветочкам. Чем больше цветочек, тем больше серединка. Промываю кисть. Берем тонкую кисточку. Выкладываем на палитру белый цвет. И добавляем капельку желтенького. Перемешиваем. И добавляем светлые точечки в серединке наших цветочков. Также добавим мелкие цветочки светленькие в серединке букета. Промываю кисть. Набираю беленькие. И выделяю мелкие белые цветочки. Можно рисовать цветочки с лепесточками, можно просто где-то ставить точечки.
Где-то белых цветочков побольше, где-то поменьше. Промываю кисть. Добавлю еще сверху пару листочков. Промываю кисточку. Набираю черную краску. Выкладываю на палитру. И украшаю вазу. Кисточку промываем. Беру кисть потоньше. Подравниваю краешек. И даю нашему рисунку немножко подсохнуть. Пока рисунок сохнет, я поменяю водичку. Поменяли водичку. Берем кисточку пошире и смешиваем светло-розовый цвет. Выкладываем белый и добавляем капельку розового. Хорошенечко краску перемешиваем. И украшаем вазу. Промываем кисточку. Берем кисть потоньше. Выкладываем черную краску на палитру. И добавляем еще элементы в нашем узоре. Продолжаем украшать вазу. Промываем кисточку. Наш замечательный букет готов. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки.